изолированных регионах. Какое ваше мнение по поводу розницы? Потому что там есть ограничения локализации. Вы правильно отметили, что некоторые турбины, которые будут локализованы, совсем неприемлемы порой в розничном рынке, если смотреть на всю страну в целом. Вот если коротко, то розница по ветру вообще не существует на сегодня массового продукта. А по солнцу он, как ни странно, существует, поскольку наши панели кивеловские, надеюсь, что панели, которые будут производиться вот у нашего конкурента частного, про которого я сказал, Подольске, это панели, которые, в принципе, могут использоваться и для розницы. Но даже и здесь это такой довольно примитивный взгляд, я сейчас выскажу. Почему? Потому что, говоря о технологических решениях для розницы, нужно, конечно же, учитывать не только сегодняшний день, но и тренды, которые здесь существуют. Вот это конкретно. Если мы говорим про солнце в микрогенерации, самая простая мысль, которую, собственно, я сейчас высказал, взял ты себе эту панель, прибил ее на крышу и, значит, производишь электроэнергию для себя, а может быть даже и продаешь, для чего нужно десяток нормативных актов в стране изменить. Но это первое, самое простое решение. Куда идут технологические тренды? Базовые технологические тренды здесь в солнце. В розничном солнце. Это built-in, встроенная солнечная линия, которая предполагает целый спектр решений, начиная от черепицы, про которую Маск героически рассказал, и которую он не производит до сегодняшнего дня. Да? Но в принципе, конечно же, черепица, кровельное покрытие, одновременно являющееся солнечной панелью, это прорывное решение. Или другое прорывное решение. Окно с прозрачностью 90-95%, практически не забирающее свет, одновременно являющееся солнечной панелью. Окна, которые сегодня в жилых домах, как известно, обеспечивают до 40% теплопотерь, могут превратиться в генераторы электроэнергии. В этом смысле в тактике для розницы нужны просто те панели, которые сегодня есть, а в стратегии для розницы нужны вообще другого типа технологические решения. И я в них раз верю, мне это кажется вполне реалистично. Если чуть обобщить, то, конечно же, нам для розницы и в солнце, и в ветре нужно большое количество сложных нормативных решений. Вот в оптике пробили, то тут 25 постановлений распоряжений правительства, в рознице пробили, это еще больше, еще более сложных решений. Потому что нужно понимать, что весь диспетчерский персонал системного оператора, значит, нашего родного, будет просто с вилами наперевес всегда стоять. И первое, что он скажет, что вы собрались солнечную станцию построить, замечательно, постройте для резервирования рядом дизель. Иначе у меня по балансу не получается. Это непростая история. Нормативная база новая для розницы и для солнца, и для ветра раз. Технологические решения, ну, конечно же, хотелось бы с российским производством и для солнца, и для ветра два. Это большие блоки, которые вот сейчас будут в наших глазах, надеемся как-то формироваться, мы хотели бы их поддерживать.